Всем добрый день. Сегодня я хотел бы сделать небольшой обзор на кофемолку VTech модели VT1540SR. Это небольшая кофемолка 40-граммовая. Поскольку у нас в семье имеется рожковая кофеварка DeLonghi, обзор на которую я постараюсь сделать чуть-чуть попозже, появилась необходимость в измельчении кофейных зерен. Собственно, выбор пал на вот эту вот кофемолочку. Кофемолка удобная, показала себя с лучшей стороны. Сейчас постараюсь вам показать ее в работе. В принципе, по большому счету, ничего сверхъестественного в ней нет. Материал корпуса нержавеющая сталь. Здесь у нас также присутствует пластиковый стаканчик. Вот. Ну и, собственно, сам нож, измельчительный элемент. Вот. Здесь также внутри все из нержавеющей стали. Вот. Есть интересный вариант наматывания вот шнура питания как бы внутри. Таким вот образом, вращением самой кофемолки он сделан. Вот. Подключу в работе, покажу. Собственно, помола вот с данной кофемолки с одного раза хватает на заправку порядка 2-3 чашечных рожков. Вот. Но об этом, наверное, чуть позже. А вот сейчас покажу вам, собственно, как измельчать зерна в данной кофемолке. Итак, мы засыпали зерна в кофемолку. Видно, что кофе у нас разнокалиберный. Собственно, это самый, наверное, простой дешевый кофе, который можно купить в магазине Светофор. Хотя на пакете и написано 100% арабика. Он довольно был свежий, там где-то в районе июня месяца. Вот, видно, что зерен очень много, дефектных, разнокалиберных. Но сейчас нас мало это интересует. Собственно, покажу процесс непосредственно приготовления, как бы измельчения зерен в этой кофемолке. Вы засыпали зерна, одеваете стаканчик пластиковый верхний, он же крышка, сверху, и нажимаете на кнопку включения. Значит, достаточно по времени, примерно промол в районе, первый делайте в районе 25 секунд, дальше рекомендую сделать еще 10. Я, в принципе, так и поступаю. Нажимаете на кнопку и, собственно, отсчитываем 20-25 секунд. После этого делаем небольшой промежуток, ну и дорабатываем где-то еще секунд 10. Слишком долго держать не стоит, поскольку ощутимо то, что корпус начинает немножко нагреваться, поэтому слишком долго как бы включенный не стоит. Можно сделать небольшой перерыв и, собственно, доработать. Еще раз включаем кофемолку. Вот, в принципе, и все. Кофе у нас готов. Готов для того, чтобы работать с ним в рожке. Вот, следующим кадром, в принципе, покажу вам качество помола, которое получается. Ну и вот вы можете наблюдать качество помола. Он не сильно мелкий, но, собственно, в нашем случае для рожковой кофеварки мелкий он и не нужен.
Кофеварка хорошо проваривает вот такой немножко средний помол. Вот, по большому счету, если хотите использовать данную кофеварку кофемолку, прошу прощения, для того, чтобы приготовить кофе в турке или там завариванием, конечно, надо процесс измельчения несколько раз повторить. Для моих нужд этого вполне достаточно. Вот, поэтому я данным аппаратом очень доволен. Вот, часть остается кофе здесь внутри. В общем-то, для того, чтобы ее здесь хорошо убрать, там почистить, помыть, можно использовать просто сухую тряпочку. Вот, все это просто высыпается, выбирается, ну, высыпается в стакан и дальше уже закладывается непосредственно в рожок. Вот такая вот кофемолка. Вот, надеюсь, вам это видео было полезно. Для себя за такие деньги я лучшего варианта не нашел. Надеюсь, вам он тоже пригодится. Показывает она себя с очень хорошей стороны. На самом деле для меня очень неожиданно, поскольку сам знаю, что бренд Vitek это, ну, самый бюджетный, наверное, сегмент, который можно только найти. Спасибо большое. Подписывайтесь на данный канал, ставьте лайки. Если вас в этом видео что-то заинтересовало, либо возник какой-либо вопрос, отпишитесь, пожалуйста, в комментарии, я постараюсь на все ответить. С вами был Пейл. Спасибо большое. До новых встреч.